Салям, Дустар! Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Ильнур Рамазанов, и моя прекрасная соведущая Марина Мартова. Добро пожаловать на первый выпуск дневников финала 9-го национального чемпионата молодых профессионалов 2021. Именно здесь вы найдете все самое интересное, что происходит на площадках чемпионата. Эксклюзивные интервью, уникальные кадры с мастер-классов и состязаний. Все самое лучшее только в наших выпусках. Финал чемпионата стартует 25 августа с грандиозного открытия на сцене амфитеатра Конгресс-холла Таратау. С 26 по 28 августа на территории парка молодых профессионалов на улице Рубежная пройдет основная соревновательная часть. А в воскресенье 29 августа состоится церемония закрытия чемпионата. Россия присоединилась к международному движению WorldSkills в 2012 году, а уже в ноябре этого года состоялся первый российский чемпионат в Москве, 1400 участников по 17 компетенциям. Нашу сборную Республики Башкортостан представляют 498 человек, 280 участников и 218 экспертов. При этом республика участвует в 103 компетенциях из 105 заявленных. А с башкирской национальной сборной WorldSkills Россия лично встретился глава республики Ради Хабиров и премьер-министр правительства Республики Башкортостан Андрей Назаров. А какие напутственные слова услышали участники, узнаем в нашем следующем сюжете. Я очень хорошо штукатурю. Я когда после стройотряда вернулся домой, я помню, родителям своим баню отштукатурил сразу. Она до сих пор вот стоит, столько лет прошло. Не только о своем скрытом умении, но и о том, как прошли его студенческие годы, а самое главное о важности профессиональной подготовки, глава Республики Башкортостан Ради Хабиров рассказал участникам башкирской национальной сборной WorldSkills Россия. В этом году в финале чемпионата молодые профессионалы «Честь Республики» будут защищать рекордные 280 человек. Просто каждого из вас уважаю, каждого из вас обнимаю. И каждому из вас просто от души хочу сказать, чтобы вы были спокойны и шли побеждать. Он просто окрылил нас своими словами, своей заботой и вниманием, проявленной к нам, поэтому мы благодарны за встречу сегодняшнюю и очень вдохновлены. Премьер-министр правительства Республики Башкортостан Андрей Назаров также поддержал ребят и взял с них обещание принести в копилку сборной республики только первые места. Эти ребята молодые, которые из вас станут победителями, показывают очень высокую планку. В этом году на чемпионате впервые будет представлена компетенция пчеловодства. Инициатива ее создания полностью исходит от Республики Башкортостан. И, разумеется, здесь на представителя нашей сборной возлагают особые надежды. Я горжусь тем, что представляю такую компетенцию, как пчеловодство, потому что наш мед самый лучший, вкусный, качественный. Наша пчела, она известна во всем мире. Ради Фаритович также отметил, что призеры чемпионата получат поддержку от правительства республики. Чемпионы WorldSkills, занявшие первые места, безусловно, мы продумаем. И буквально, наверное, сегодня-завтра, чтобы вы уже выходили на соревнования, понимая, что вас впереди, как говорится, ждет. Мы желаем удачи нашей сборной в финале 9-го национального чемпионата WorldSkills. А все подробности смотрите в наших следующих репортажах на телеканале БСТ. В Уфу прибыли участники из 76 регионов нашей необъятной родины для того, чтобы испытать себя и свои профессиональные навыки. Рахмет Дустар. Вы только представьте, 1800 участников и 2000 экспертов соберутся вместе в парке молодых профессионалов. Добро пожаловать в Уфу, друзья! Наш корреспондент Эмиль Тимашев расскажет о том, как встретили участников на нашей башкирской земле. Мы находимся в международном аэропорту Уфа на часах 4 часа утра. Это значит самое время встречать наших конкурсантов. Ребята приехали из нескольких регионов страны. Конечно же, отсюда они поедут сразу же отдыхать в гостиницу. А мы, между делом, попытаемся узнать, как ребята долетели и как встречала их Уфа. Башкирия не меняет своим традициям и готова угощать гостей даже среди ночи. Причем кумыс и чак-чак, участники чемпионата WorldSkills Россия, могли попробовать, едва спустившись с трапа самолета. Кумыс разбирают моментально, все очень довольны. Но заметно, что кумыса значительно меньше, чем чак-чак. Было видно, что ночной перелет был утомителен для гостей, но, видимо, после кумыса нашли силы для фотографирования. Потом ты снимешь сначала на камеру, на мою. Теперь вот сюда.
И здесь же гости из Костромской области, не успев покинуть аэропорт, уже планируют культурную программу в Уфе. У вас достопримечательности посмотрели, узнали, какая погода, чтобы погулять и посмотреть, познакомиться с достопримечательностями. Заранее посмотрели прогноз погоды и конкурсанты из Санкт-Петербурга. И, судя по всему, в Уфу гости приехали еще и погреться. Какая погода в Питере? Прохладно, 13 градусов. У нас здесь очень жарко, буквально 35, почти 40 было. Готовы к такой жаре? Готово. Впрочем, большинство участников чемпионата явно приехали побеждать. Дарья Кононова из Кабардино-Балкарии настроена решительно и сразу заявила, что готова защищать честь своей республики. Мои обязанности – это хорошо выступить, это представить хорошо свою республику, это доказать самой себе, что я могу. Участники из Ставропольского края приехали показать свое мастерство в кондитерском деле. Конкурсанты будут готовить пирожные и торты. И, кстати, здесь же у стойки регистрации им удалось оценить природу Башкортостана, сравнив горы республики с кавказскими. Есть очень красивое место, называется Сулакский каньон. Находится в республике Дагестан. Это вот что-то примерно точно такое же, только голубого цвета и повыше. Кстати, изображение пейзажа Башкирии – это часть подарочного набора, который гостям раздавали волонтеры. Первое, что мы видим, это вот такая вот подставочка, как картина у нас. С видом на белую. Это с видом на белую. Блокнот, ручка, конечно же, медицинская маска и фирменный значок. Но кроме всего этого, здесь же, в аэропорту, участникам чемпионата выдали еще и специальные футболки для организаторов, конкурсантов и сопровождающих. У каждого у нас прописана должность, для каждого она имеет различный оттенок, получается, рукавов, чтобы могли различать. Ну что ж, в Уфе уже, как видно, рассвело, а мы здесь, по-прежнему в здании аэропорта, встречаем наших гостей. Уже приехали конкурсанты из Санкт-Петербурга, Костромской области, Ставропольского края и Кабардино-Балкарской республики. Сейчас мы ожидаем, как сюда зайдет самая большая делегация из Москвы. Делегацию из столицы России можно было узнать по фирменной форме. Москвичи тут же оценили чак-чак и кумыс, зарегистрировались и получили все необходимые наборы. Осталось только заселиться в гостиницу и как следует отдохнуть. Впереди у них, как у остальных конкурсантов, много работы. Но перед этим нас ждет грандиозная церемония открытия 9-го национального чемпионата «Молодые профессионалы WorldSkills Россия». Неплохо, неплохо, но знаешь, да, Аскара Абдразакова, тебе все же далековато. Еще не вечер, еще не вечер. Знаешь, этот мир еще услышит Дон Кихота в исполнении Ильнура Рамазанова. Верю, верю. Ну а пока ты мечтаешь, участники нацфинала уже насладились постановкой в Театре оперы и балета. Кстати, с ними был наш корреспондент Эмиль Зиянгиров. Конкурсанты 9-го национального чемпионата «Молодые профессионалы WorldSkills Россия» в Уфе – дорогие гости. Перед началом соревновательной части организаторы подготовили для них сюрприз – поход в Театр оперы и балета на одну из самых ярких постановок этого года – «Дон Кихот». Молодые люди, которые будут сегодня нашими зрителями, они окунутся в эту замечательную, красивейшую эпоху того времени, великолепие костюмов, декорации на сцене и, конечно же, музыка, голоса. Все это должно на должном уровне представить нашу республику и заявить о мощной культурной составляющей нашего, скажем так, башкирского гостеприимства. Среди участников оказалось немало ценителей оперного искусства. Юлия Попова из Новосибирска особенно ждала театральный вечер. На самом деле я очень люблю оперу. Я просто в восторге, что есть возможность сходить сюда и послушать оперу, к тому же на французском. Мой любимый язык. Не каждый день удается увидеть и услышать вживую Аскара Абдразакова, исполнившего главную партию.
команда Новгородской области оказалась под впечатлением и от театра, и от города Уфы в целом. Вот мы приехали, мы сразу погрузились в эту атмосферу, безусловно. Везде нас встречают с удовольствием, везде нам рады. Уже с самого, вот как мы только прилетели, нас встретили, и мы почувствовали, что нам рады, что нас здесь ждали. Идея разгрузиться перед напряженными соревновательными днями пришлась большинству конкурсантов по душе. Впереди нацфинал WorldSkills Россия. Там участникам предстоит сражаться совсем не с ветряными мельницами, а с такими же подготовленными и талантливыми соперниками. Марин, слушай. О боже, мама, я схожу с ума. Знаешь, уже неплохо, но все-таки до Егора Крида тебе тоже далековато. Марин, тебе никак не угодить. А мне не надо угождать, ведь уже 25 августа стартует церемония открытия финала 9-го национального чемпионата WorldSkills, где хедлайнером станет сам Егор Крид. И, кстати, друзья, вход свободный, но с соблюдением масочного режима. Все наши участники отделены от других зрителей специальным барьером, поэтому каждый желающий может увидеть данную церемонию своими глазами. Или же вы можете посмотреть прямую трансляцию церемонии открытия на телеканале БСТ, а также в социальных сетях чемпионата WorldSkills Россия. В амфитеатре Конгресс-холла Таратау практически каждый год проходят грандиозные концерты или знаковые события. Но такого здесь не было никогда. В считанные дни здесь возвели подобие настоящего космодрома. И именно отсюда возьмет старт чемпионат молодых профессионалов WorldSkills Россия. Пока это лишь репетиция церемонии открытия, но даже на прогоне становится ясно, что шоу будет с размахом. Ивановская область. Сначала по площади пройдет парад конкурсантов от каждого региона страны. Это сотни участников, а значит, все должно быть выполнено идеально. Поэтому режиссерам приходится вновь и вновь повторять практически каждый выход волонтеров. Стоим, смотрим все вперед, улыбаемся, таблички красиво держим. Кстати, тема открытия чемпионата молодых профессионалов WorldSkills Россия — космос. Сама сцена напоминает звездолет, а вокруг нее расположились огромные экраны с изображением космических ракет. Своего рода символ церемонии открытия. При этом роль космонавтов отведена конкурсантам, а ракетное топливо — это, конечно же, артисты на сцене. Ну вот закончился парад, уже оживилась сцена, идет репетиция выступления, но мне кажется, что за кулисами тоже не менее интересно. Давайте посмотрим, что там. Как выяснилось, там не менее зажигательно. Вот, например, на парковке репетирует танцевальный коллектив. 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5. Здесь же поблизости ждет своего выхода на сцену ансамбль «Мирас». Сегодня с 12 часов дня здесь репетируем. У нас сначала была репетиция в 12, потом в 5 часов дня у нас был прогон. А сейчас мы, конечно, будем сдавать этот концерт. Впрочем, выступление планируется не только у артистов. Сцену им придется делить с настоящими каскадерами. Транспортные средства – это спортивные снаряды, которые не предназначены для дорог общего пользования. Вообще, каскадерское шоу – это праздник всегда, а здесь сегодня непосредственно большой праздник. Да что там каскадеры, во время выступления в воздухе тоже планируется шоу. Это основная цель этого мероприятия – раскрыть человеческие таланты, навыки, как физические, так и умственные. И, собственно, я думаю, что мы являемся хорошим примером того, что человек воистину может все. И это еще не все. Планируется, что хедлайнером станет Егор Крид, а финальной частью концерта будет запуск 1000 дронов. Шоу беспилотников можно будет увидеть даже на большом расстоянии. Словом, церемония будет не просто зажигательной, а невероятно яркой. Основная программа чемпионата стартует в четверг, 26 августа по адресу улица Рубежная, 178. Кроме этого, в Конгресс-холле Таратау с 26 по 28 августа пройдет деловая программа нацфинала WorldSkills России 2021. А еще на площадке чемпионата каждый желающий может попробовать себя в компетенциях на 40 зонах Try-Skill. Для школьников с 5 по 11 класс там предусмотрена специальная программа. Ну и, разумеется, вы также сможете понаблюдать за соревнованиями. Итак, друзья, на этом все. Следите за нашими дневниками каждый день 23:10 на телеканале БСТ. Нас ждет еще много интересного, о чем нам уже не терпится рассказать.